С вечера закончилась вода. Вот, папка не принес, даже утром забыл, не успел. Боже, как хотелось пить. Как хотелось пить, да? Да, Мартюнь? Как пить хотелось, ужас. Снег, подарок для нас. А здесь кто? Альмуни? Дотрющиваешь палочку? Вкусная ли палочка-то? Кому что, да? Кому что? Да, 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 да. Ой, ой. Все, бегайте. Бегайте, девчонки. Пойдемте уже. Да, пойдемте. Отряхнулись, молодцы. Ну-ка, лови Альму. Кто на стреме? Марта на стреме. Альмёш, пойдем? Альма? Да. Да. Оба, оба. Вот так вот, вот так вот. Да, да. Вот так вот. Да, да. Давайте, бегайте. Бегайте. Опять. Вот так вот. Вот так вот, да. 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 Это, ох, поцарапаешь папку. Все, тихо. Мартюш. Мартюш. Барьер. Хорошо. Еще. Барьер. Хорошо. Еще барьер. Да. Молодец. Ладно, пойдемте, Альма. Марта. Альма змейку, Марта барьер. Альма змейку. Да? Пошли змейку. Барьер. Хорошо. Змейка барьер. Хорошо. Змейка барьер. Хорошо. Змейка барьер. Хорошо. Змейка барьер. Молодцы. Ай, боги. Обалдеть. Хорошо, красавицы. Альма молодец. Марта умница. Молодцы. Хорошо, пойдемте. Да. Пошли, пошли. Альма. Нет. Ближе. Ближе. Хорошо. Альма тоже ближе. Сюда ближе. Хорошо. А? Не, девчонки. Нет. Марта? Нет, нет, нет. Марта ближе. Марта? Марта. Хорошо. Все. Да-да-да. Тихонечко можно. Тихонечко. Тихонечко. Не орать. Не орать. Успокойся. Все. Нормальные ребята. Что вы? Здрасте. Нормальные ребята. Красавцы. Красавцы. Да. Все молодцы. Единственное, только у нас этот уже, правда, закончилось, но запах, наверное, остался, течка. Ну, он еще молодой, еще щенок. Ага. Щенок. Как бы не должен. Щенок. Ну, его годик. Что там? Что там такое? Да. Да. Что, страшно? Сыкотно, да, Марта? Ой, сыкотно. А издалека-то боевая. Привет. Красавица. Да, вот так. Да.
Все, понюхались? Ну что, ну поиграй, хотела. Пойдем. Ага, счастливо. Все, пошли. Рядом. Все, пойдемте тоже? Пойдемте. Вышли на поле, да? На охоту. Пойдемте вперед. Охотницы мои. Охотницы. Какой сладкий вкусный снег, да? Ой, какой вкусный снег. Ой, какой вкусный. Пойдемте. Пойдемте вперед. Ну? Да. Что там? Что там? Ой. Что там? Какуся чья-то замерзшая, да? Лошадкина какуся замерзшая, да? Ой, какая прелесть. Какая прелесть замерзшая какуся. Да? Лучше игрушки не придумаешь. Ай, какуся, да, замерзшая какуся. И да, вот так, да. Замечательно. Замечательно, да. Да, ой, да, ой, какуся. Да, ой, какуся. Что? И да. Да. Ой, не съесть, так поиграть хоть, да? Съесть-то не разрешают? Ой, да. Тю. Да, что-то. Сладенькая, нет, Марк? Да, ты охотница. Марта? Нет. Все, нельзя, пошли. Ко мне. Фу, брось. Марта, нет. Ко мне. Молодец, умница, хорошо. Пойдем. Фу. Нельзя. Хорошо. Молодец, хорошо. Сейчас у тебя вкусняшку дам. Кому вкусняшку дам? Если получится, сейчас одной рукой добраться. Так, это Альмочки. Альмочки просто так, за то, что она Альмочка. Марта. Молодцы, девчонки. Все, пойдемте. Мартюш. Бегайте, гуляйте, играйте. Все, пойдем назад. Где Альмочка? Где Альмочка у нас? Альма ждет, молодец, хорошо. Альмеша молодец. Ждет. Хорошо. Припорошила. Альму припорошила тут. Вкусно. Молодец, хорошо. Марта, ты тебе уже давай. Все, молодцы. Все. Альма, отряхнись. Хорошо, умница. Мартюш,
Марта, отряхнись. Отряхнись. Марта, отряхнись. Марта, отряхнись. Отряхнись. Ну, отряхнись, отряхнись. Хорошо. Хорошо, молодец. Хорошо отряхнулась.